Отель на Пхукете, про который вы точно не знали. Совершенно новый, роскошный и стильный на берегу реки. Зоны для отдыха, рестораны, бары и лобби, фитнес-центр и детский клуб. Много бассейнов с лежаками вокруг и прямо в воде. Есть также джакузи. Красивый пляж с небольшим количеством отдыхающих, всего в 5 минутах пешком. Вдоль пляжа красивый хвойный лес, пологий вход и мягкий песок. Удобное пространство для бесконечных прогулок и небольшой остров рядом. Бесплатный шаттл-бас до некоторых ключевых локаций. Шикарные и красивые номера, кофемашина, хорошая косметика и комплектация. Название и цены на отель в описании.